Значит так, из-за снега у нас сегодня technical difficulties. Ужасно. Да. И мы не можем в лайв обратно выйти. Интернет. Это не нет Коста вина. Это Обамы вина, я бы больше тебе сказала. Может быть, Трампа, я еще не определилась. Мы извиняемся, но мы еще раз пройдемся, вам покажем. Габа купила blueberries. Да, Она вот. Очень Они, правда, не нарезанные, но, наверное, фреш, они фреш. ну, наверное, дома сама нарежет. Мадригальчика вы захотели? Ну, сейчас возьмем мадригальчика. А тут по очереди обслуживают или без? А тут билетики закончились. Закончились билеты. Прикиньте, закончились билеты. Ребята, с вами была я, Светлана Шабинская. И Габриэла Галинская на прямом эфире. на прямом эфире Net Coast Market. берегите себя и своих близких. Avenue. И, пожалуйста, перестаньте позорить Net Coast Market. Или И перестаньте обсырать. здесь шапаться. True that.